Сейчас, ребят, подождите. И всем привет, ребят. Это туториал, как бы обустраивать свой дом. Да, блин, вам, ребят, слышалось. Сейчас, ребят, секунду, секунду. Буду. Сейчас, ребятки, секундочку, секундочку, секундочку. Сейчас, ребят, я тут высекаю сопли. Ну, короче, я тут, Обустраиваем домик, а у меня тут немножечко такой хламчик. Извините, пожалуйста. Мне надо книжку как туда, а Сейчас давайте какую-то книжку мы тут возьмем. Книжка по рецепту этого. Надо молоко, яйца. <coughs> молоко, яйца и какие-то пончики, ладно. Молоко нам надо, молоко. Какое-то молоко нам надо, а вот какое без понятия. Вот такое же оно надо вроде. Яйца надо. Да блин, где я их тебе найду? Яйца надо какие-то. А где их, блин, найдут-то? Именно такие. <свеч> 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 ну хорошо, а сейчас тебе будут такие яйца. Так, -с, так -с, и так. -с. Что дальше тебе надо? Какие-то пончики. Какие тебе надо пончики? У меня никаких пончиков нету. Это пирог, а нам не надо это пирог. Как раз яйца удали. И какие-то пончики, какие? надо пончики. Какие-то ей надо пончики. Эти, эти, эти. Надо именно розовые. А если вот так? Вот так? это какой-то другой способ? А нет, нельзя. Удаляем. Это просто бесполезно. Бесполезно, знаете? Это тоже удаляем. О, ребятка, а тут нам лампочку добавили. Странные, конечно, тут лампы. Ладно, короче, начинаем с лампы. Ну, где-то что это будет? давайте начнем с маленькой этой. У нее будет кратко вот так. А у них я не, реально не хочется, чтобы у нее была такая кроватка. У, у него нее будет так, вот такая кроватка, у нас будет такая кроватка. А тут будет... Шка... Ой, дальше мы идем за ковром. Коверчик. Раз. А если этот ковер? Вот сюда. Все равно он маленький. Коверчик. дверь. Так, дальше идем за шкафом. У меня есть миллиард. Ну, не миллиард, миллион. <свят> так, таблет, я знаю, какой шкаф. Я его уже ставила. Ой, нет, тут три две вещички. Вот это. Забыл, шкаф. Вот так у нас получается. Дальше. Какие-то шторки мы должны поставить. В принципе, я не этих. Все, один такие шторки добавили. Ну ладно, давайте их тогда возьмем. Они открываются, закрываются, открываются, закрываются. Так, -с. дальше какие-то такие полки беспорядные. Они мне не надо. Так, -с. дальше картину. А знаете, какую бы картинку повешу? Вот такую. Вот так вот. И тумбочку какую-то. Да не хватит. Ладно, ребят. Ты, ребятка. О, ребятка, я придумала. Я буду вам все дома обустраивать, какие только у меня есть начинаю все заново. Как вы поняли, мы ставим такую кровать. Как вы поняли, мы ставим такую кровать. Ну, короче, ставим все, как хочу я. Да, как я хочу. А, она возьмет... Ну, она будет... О, а я, кстати, да, ну, вот такая кроватка. Она что же маленькая? Маленькая. Ой. Так, дальше мы идем за комнату. Так. Коротше, все, як би і розставляли. Далі в нас йде шкафчик. Давайте якийсь вузький його поставимо. Ти прибер такий, десь буде багато вещей. Ну, можу такий поставити. Там тоді місце на тумбочку доходить. Ну, добре. Так, це ми ставимо сюди. Добре, все. Далі картинку ми ставимо ось таку. Тубочки в нас додали, отаку і отаку. О, кстати, прикольна тумбочка. Далі ми йдемо до туалета. Ставила таку ванну. Далі ще одна додавила з паутини. Щось не добре. Ставимо горшочок. Далі, для неї ставимо раковину, Тільки... А чого вона тут не могла бути? Я сюди ураковати не буду. Давайте поставимо таку ракову. Тільки вона, конечно, тут устатувати. Давайте, цю картинку... А, це зеркало тепло. Ну, добре, тоді це. Давай до не подивиться до себе. Мені ще давайте отак от якось давайте. Далі. Що тут нам добавили з тих з цих? З цих? А давайте, давайте зробимо туторіал до це. А понятно. да что давай, да, поля, а тут... нам что-то так это и да, вбавлы. Здесь я что что Стоп. А, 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 болят. А -а, Нифига, тут стиральные вообще. Машин. Машинки. Ну все, ванну мы обустроили. А так у нас выглядит пока что дома. Тут мы можем... Отут ми можемо построїмо другий дом, ой, другу ваду. Ну я навіть. Ну я навіть не знаю, чи ми її построїмо, чи ні. Я думаю, що поставимо. Та моє! Ем. Ну, я думаю, що ми поставимо. А да, так погнали далі. Не буду вам пішать робити. Дві це відео, а ми погнали далі. Далі опустроємо її кухню. Ми спочатку спочатку постоянно знову починаємо, ну, тому що давайте цей візьмемо. Ні, мені не хочу хочеться. Я хочу краще взяти оцей. Ой, бля, віч щось такі знаєте, Оцей краще взяти. Далі беремо стульчики. Такс. Ну, це можна було взяти. А ні, не лезю. Тому давайте, коротше, цей візьмемо. А то б цей тут буде показувало, знаєте, таке. Далі ставимо холодильник. Там б такий, отакий, тому давайте ставимо отакий. Подвив, давайте отак. Хоп-хоп, хоп-хоп. Далі давайте поставимо. И вот не, ну так холодильник, когда нам еще не влезть, то будет давайте поставим Вот так Тут уже пять холодильников. Сейчас давайте все поставим. Ой-ой-ой-ой, это за сколько надо везде, Давай это все поставим. Это -то тоже не было. А что тут не будет осталось? Це теж не влазе. Ох, ребята, ох, ребятка, ребята. Все це тільки таке. Ну давайте це і поставимо. Тут вообще немає де мити посуду, то ну, добре, будемо якось мити. Ми зробили кухню, тепер будемо робити. зону для отдыха, что ли? Ну не, я да не хочу че-треба. Че-треба. -хо, хо хо я да ведь не знаю. Знаете, ребятка, я да ведь не знаю. Добавил домик на дереве. О, а давай-то тут из роба. Ладно. Пошутила. Ну, О, а тут можно поставить такие бассейнчик, Вот тут, тут купаться. Бассейн, тут типа... Он, зона для отдыха. Это хорошо. но тут... Или нет, или тут ванна. Давайте ванну поставим. Вот так. Удитас, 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 удитас. А уже поставили. А ракуду мы уже поставили. А у нас туалет, зеркало, вода и ракуда. Зеркало, вода, туалет и зеркало. Ну, все в принципе. Первый домик, мы сделали. Давайте его сейчас затестируем. Так, тут, конечно, на зараз сражение нема, ну ничего. Спимо, спимо. О, это классно, глядайте, пейдите. Рёу! А, так это вообще попезно. Ну, не попезно. Потому что у меня один из соток на А що значить, мене зараз, зараз розрадить телефон я і вам дозволю зробити хаус-тур по нашому домовому дому? Ну ладно, ребята. Все-таки перший дом зробила. А якщо зробить другий дом, то пишіть в коментарі мені і всім пока-пока. Так, зараз я йду це відео виставляти в YouTube, в Тік-Ток. Совсем. всем